Тонкие полы – говно. Не совершайте такую ошибку. Мы выбрали полы кварцвинил 2 мм, и он клеится на основании. И тут началось веселье. Клей встает быстро, плитки неровные, появляются бугры. Каждую плитку перекладывали, появлялись зазоры, приходилось все вручную герметизировать. Что отняло очень много времени и денег. Хотите совет? Берите кварцвинил 4 мм на замках. Такой же теплый и влагостойкий, но собирается в разы проще. А мы уже научились на своих ошибках. Не повторяйте наши. Подписывайтесь, расскажем, как не облажаться с ремонтом.